Всем привет, ребята! Вы на канале Кристина Гимнастка. Да, вы, наверное, уже заметили, что я поменяла название канала Кристина Гимнастка, потому что я и правда занимаюсь гимнастикой. Кто этого не знал? И кто знает, привет! И я еще вчера ездила на соревнования и получила 2-е место. Сейчас я вам расскажу историю, как я там забыла медаль. Хорошо, рассказываю. Вот мы шли с соревнований, и мне давили гимнастические трусы. Вот, потом я их сняла, а больше трусов не было. Я одела просто штаны без трусов. И мы пошли. А в раздевалке мы одели трусы уже. И там повесили медаль. И, короче, ее забыли. Да, и теперь она на море осталась. Что делать? И наши друзья ездили туда в Алушту и сказали, что они заберут медаль. Вот. Мы там игрались, и я вообще рассчитывала, что мама ее взяла. Ну, а сегодня мы перейдем к нашему... Переходим. Вот, я уже подготовилась. И сейчас, вот мне купили этот блокнотик новенький сегодня, когда я со школы шла. Он стоит 80 рублей. 80? Вот, он мне очень нравится, такой красивенький. Тут написано дата, день недели. Ладно, ребята, если вы хотите, чтобы это видео было интересней, то тогда я сделаю 2 части. Ждите 2-ю часть. Она выйдет сегодня или завтра. Все, давайте, ждите ее.